Так, в предыдущем видео мы как бы пытались устранить скрип по кузову. То есть в этой части, где рама крепится у нас к кузову, было обломано. То есть в предыдущем видео, потом в конце ролика ссылку на предыдущее видео я дам, мы заварили, получается, на раме крепление. Когда оно было поломано, кузов чуть-чуть спустился вниз, думали, из-за этого у нас и скрипит. В принципе, металл об металл терся. Вот. Думали, причина только в этом. Однако, когда мы заварили, все сделали, скрип никуда ведь не ушел. Что с ним делать-то, с этим скрипом? Начали искать. В итоге получилось по факту. Получилось, начали машину раскачивать, прислушиваться, где там скрипит, что там скрипит. В итоге получается, что нашли. Открываем дверь. Когда была поломка, когда кузов чуть ниже спустился, какое-то время я так ездил, я не знаю сколько. И получается, вот здесь у нас просели петли. В итоге они болтаются, тут дверь болтается, и вот здесь вот в этой части очень маленький зазор остался, кузов перекашивает и трет об бампер, ну и здесь, соответственно, на самих петлях тоже вот этот металлический звук трет. Вот, это может быть кому пригодится, где мы нашли скрип. Еще были у меня сверчки, расскажу где и как когда-то на другой машине, но тем не менее. Пойдем дальше. Значит, один скрип, такой сверчок гадкий был, вообще мерзкий, невкусный. В общем, вот здесь, где рулевая колонка, там, где металлическая часть, там был блочок. Он с металлическим креплением таким прикреплен. А вот он открутился, либо когда там сигнализацию ставили, его не поставили. И он терся, и был такой мерзкий звук, сверчок. Вот. Его устранил. Далее, ну, то есть на такой же практически машине, в другом немножко кузове, его устранил, еще один сверчок был. Начал искать, торпеду снял, все перерыл, не мог найти. Потом оказалось, где этот был сверчок. А сверчок этот был в неожиданном месте. А был он, получается, где-то вот в этой части кузова. Вот здесь, если с этой стороны зайти, вот в этой части кузова, вот здесь, как оказалось, была у меня такая ситуация на одной из машин, что вот здесь, видимо, то ли авария была какая-то, то ли что, то ли варили. И вот здесь разошелся металл и скрежетал тоже. Были и такие случаи со сверчками. Ну все, в данном случае в начале видео выяснили, что на задней двери у нас скрип. Поменять петли и дело в шляпе. Все, всем пока.